Братья цю ходину знаем за Украину. Привет! Добрый вечер. Что вы служите? Служим? Срочники? Срочники? Ясно. Что думаете о срочниках, которые в, Курс... в Курской области в плен попали? Дураки, что не, не покончили с собой. Почему? Она в плен сдаваться. В смысле, нафига? Ну, чтобы живыми остаться. В смысле, а зачем живым? Быть в плену? Чтобы потом домой вернуться. Ну, зачем домой возвращаться с таким позором? А какой позор? О, о чем ты идешь? Ну, о чем ты говоришь? Позор это когда да. твое правительство тебя бросает. Вот это позор. Согласен? Да. Согласен. Солидарен. А при чем тут позор? Я не могу понять. А ты какой-то. Ну, а ты какой-то супервоин, да? да? Держишь, держишь одну гранату для себя, да? А второй рукой член. А, второй рукой член друга? Ты имеешь в виду сейчас? Друга. Сейчас держишь. Вот его. А, я да. понял. Да. Ну да. Это ж Россия. У вас такие национальные Но. традиции. Ну ясно. Вы же не славяне тогда. Почему? Все мы славяне, все мы. Кто мы все славяне? <связь> все мы любим держать руки. Да. <связь> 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 ну, цероссийская веська. В одной руке гранату, а в другой руке член-товарищ. Добрый день. Здравствуйте. Я из города Криворога. Вы откуда? Город Тюмень. Слышал о таком. О чем общаетесь? Я да, в принципе не на определенную тему. А вы? Война, политика. Что знаете о войне, о политике? О войне? Ну, знаю, ну, что Россия полит, агрессор. Политика да. я понятно. А говорю, знаю, что Россия агрессор, напала на Украину. Как вы считаете, Путин правильно сделал, что начал свое? У него не было выбора. Почему? Он мог не начинать. Представляете, сколько бы жизней сохранил? Если бы... Согласен, согласен с вами. Но. Ну, к сожалению, вот такие реалии. Ну, так я еще будет. раз спрашиваю, правильно он сделал, что начал свое или нет? Я же тебе сказал, у него выбора не было. Пытались договориться. не получилось. Пытались договориться о чем? Ну, как о чем? Прекрасно понимаешь, о чем? О чем? Я не знаю. Просто там же ж Рябков пытался с НАТО договориться, чтобы они забрали свои манатки к границам 97 -го года. Как раз в конце 21 -го года. И он сказал, иначе наш ответ будет быстрым там что-то и решительным. Ты об этом? Угу. Даже и об этом. Ну, так а что вы тогда на Украину напали, а не на НАТО, если вы НАТО ультиматумы выставляли? Ну это далеко во-первых, понимаешь? В смысле далеко? Прямо. А тут, а тут рядышком? Подожди. Ну, так если а у вас претензии будет. к НАТО были, то надо было на НАТО напасть? Слушай, мужик, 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 подожди, вот это мне так надоело, вот это вот обобщение, понимаешь? Как вы, вы, вы. В принципе, у меня вообще претензий никому нету, понимаешь? А есть претензии к тем людям, которые обобщают это все, вот вы, вы, вы. Это вот, блядь, политика, ты должен с этим смириться и понять. С чем я должен смириться? С тем, что происходит в твоей стране сейчас. С тем смириться, что Россия напала на Украину? Ты должен с этим смириться, да. Все, что происходит в твоей стране, это, блядь, проблемы твоего правительства, понимаешь? Нет. Они допустим, это не проблемы да. моего правительства. Это, они, это проблемы это, твоего это они правительства. А ты смирился с тем, что это происходит в твоей стране? Ну конечно, все, что в моей то, стране. Смотри, то есть проблемы. то, что Украина сейчас частично там э, захватила Курскую область, э, ты с этим смирился? Ну, как смирился, блядь. Не, ну ты. Я не, понимаю, что подожди, тебе ты, надо ты, смириться, что, ты, что Что происходит полный. Ну, ты смирился с тем, что Украина сейчас захватила там часть Курской области. Ну, людей жалко. Ну как? А что я могу сделать? Вот а ты что можешь сделать? Да ничего. Я что могу сделать? Ничего. Так, на уровне пиздежа только и все победить. Почему? И все. Больше, ты mm. не, ну ты больше ничего не сможешь. Ничего ты больше не сможешь сделать. Ничего. Ну ты просто ты привык. Ты просто привык, что у вас в стране вот, э, не, ну, человек ничего не решает. Ты я, про... реально смотрю, нет, реально я реально на ситуацию смотрю. Что реально? смотрю на ситуацию смотрю, понимаешь? Mm. Что никто ничего не сможет сделать, и что это перерастет не просто вот эту вот войнушку сейчас между вашей страной и нашей, а перерастет глобальную войну. В какую? Оно к этому в какую, например? Оно идет. Ну, в мировую, Ну ты что, что ли, блять. Ну в какую войну? Чем, чем Россия Здоровье. будет. Здоровье. А Здоровье. что такое? Ты все. Ты сливаешься. Нет. А чем Россия ну, будет ну, в глобальной просто... войне воевать? Чем? Если она сейчас в Украину танки-то-55 гонит. А ну расскажи. Вот ну, ты думаешь, на самом деле то, что страна использует весь свой потенциал военный. Ты правда это думаешь? Не. А, то есть Россия не использует весь свой военный потенциал? Да я уверен. Я знаю. Хорошо. Если у нее есть потенциал, почему она этот потенциал не направит, чтобы освободить Курскую область свою? А? Блядь, я не знаю. О, я не вижу, видишь, там, не знаешь. Ну потому что. Если у вас есть потенциал, почему два с половиной года Россия э, топчится на одном месте? Тоже не знаешь. Ну, людей, наверное, жалко. Мирный как фразы, же ж людей жалко, происходят. если она, она обстреливает украинские города, не стесняясь. И сносит их. Э, ну, потому э, э, что э, этими... ваши войска там гасятся, понимаешь, Кабами. между, блядь, домами, ж, жилых домов, понимаешь. Это же все ваши войска стоят, и этому есть подтверждение уже, блядь, тысячи, тысячи. Так ваши тоже стоят между домов. Из-за этого он, белгородцы, страдают. Не знаю. Не знаю. Есть. Ладно, мужик, виздравляю. Так, да, давай, ти теж виздоравлювай. Їх привчили до того, що вони нічого не вирішують. І їм це в голови вдалблювали, вдалблювали, щоб вони стан, становилися такими: знаєте, е, ну, ми ж нічого не знаємо, ми нічого не вишимо. Ну, а що ми можемо вишити? Ми нічого не можемо. І це все у них на рівні Ну, такої прям пропаганди от їм вселялося, що людина нічого не рішає, що тільки влада щось може вирішувати. І от бачите, результат. Добрий вечір. Здравствуйте. О чем розговорювати? О чем хотите? Война, политика. Інтересно. Война и политика в наше время это одно и то же. Да, согласен. Я их поэтому сразу же вместе и назвал. Да. Интересно, а вас как зовут? Сергей. Меня Алексей. А вы о чем хотите поговорить? Ну, наверное, война и политика. Раз нам не о чем уже больше разговаривать. Угу. Вы вот же задали такой да. темп разговора. Я из города Кривой Рог, а вы откуда? Я из Тамбова. Слышал. Как вы считаете, почему российское правительство замалчивает или игнорирует факт того, что часть ее территории оккупирована? Ну, российское правительство это не замалчивает. Не замалчивает? Нет. А что оно с этим У нас делает? В федеральных каналах как бы в открытых говорится, что на территории Курской области тут бои. А федеральные каналы это разве правительство? Я не слышал ваших официальных лиц, чтобы они об этом что-то говорили. Путин вообще поехал в Баку был, когда вот это все, ну так раз это резко началось, он то в Баку поехал, то в Чечню поехал, там э, аниматором у Кадырова подработал, пофотографировался с его семьей, походил, э, посмотрел, как э, этот его сынок стреляет. Ну, не знаю, я я не следил за тем, куда поехал Путин, потому что он мне абсолютно безразличен. Uh -huh. Возможно, для вас он интересен, не знаю. Для нас он интересен э, всего лишь навсего, как э, ну, я не знаю, как э, инициатор этой войны. Да, вы правда так считаете. Я правда так считаю. А вы считаете по-другому? Не он инициатор этой войны? Нет. А кто? Ну, допустим, вы меня посчитаете сумасшедшим. Но я считаю так, что то, что сейчас происходит, то, что мы убиваем друг друга. Америка. Вот, нет, ну? не Америка. Даже не Америка. А англосаксы. Ну, да, возможно, вот это вот ближе будет угу. то что русские люди убивают русских людей каких русских это... людей ну, ну, украинцы это русские люди кто украинцы это украинцы это русские люди а ну, украинцы убивают... это украинцы почему вы все приписываете себе можете мне ответить да я абсолютно ничего не приписываю. Ну, я а... знаю, что... Смотрите, у вас же изначально выражение неправильно. Украинцы это русские люди. Что значит украинцы русские люди? Украинцы это украинцы. Я говорю, ты, почему неправильно? Тогда поясните я мне, говорю... кто такие русские. Русские. Русские это... В смысле, а как вам объяснить? Ну не знаю. Ну, объясните тогда, что значит украинцы это русские, а кто тогда такие русские? Что это такое? Это это Я это у... народ, это национальность, нация, это что? Русские? Кто это такие? Или какие? Хороший вопрос, но как бы сказать, есть россияне. Да. Это граждане Российской Федерации. Есть русские. Это разные совершенно вещи. Я понимаю, так мы... Россияне, это понятно, ну, это гражданство. Здесь все украинцы, которые, в принципе, это это те же русские люди. Что значит те же Какого? русские? Что такое русские? Да. Бурят, это русские или нет? Буряты? Да. Ты смеешься? Это русские нет. или нет? Нет. Ага, все, буряты не русские. Хорошо. Нет. Хорошо. Значит русский это скорее всего вы воспринимаете как национальность, да? Да, это национальность. А, все-таки это национальность. Ну вот смотрите, а какое тогда у русских национальное государство? Вот у бурятов буряты национальность и у них национальное государство Бурятия. У удмуртов национальное государство Удмуртия у, я не знаю, ну, и так можно, можно ехать дальше. А у русских какое национальное государство? Ну, ты так вот разграничиваешь сейчас. Она абсолютно такое разграничение ни к чему не приведет. В смысле не приведет? Я понимаю, что вы обобщаете, и вы хотите все загробастать. Но так же ж неправильно. Должен же кто-то вас держать в рамках. Ну, буряты, бурят, не бурят. Бурят, конечно, не русские, да. Не русские. Якут русский? Кто? Якут. Якут. Нет. Тоже не русский. Вот как. А украинец русский, да? Да. А почему? Потому что мы одна нация. Какая одна нация? Что такое нация? Да потому что. Почему вы так считаете? Я уверен. О, да. а этот, а белорус тоже русский, да? Да. Да, белорус русский. Вот, замечательно. Да. Как оно у вас это -то в голове все происходит? Вы никогда не задумывались, вот почему... Не знаю, вот так и происходит. Да? Да. Так, а может надо разбираться? Может не пускать это все на самотек? Ну, знаете, как э -э ну, врачи, а говорят. Не пускать, врачи говорят, что ну, болезнь да. нельзя запускать, ее надо лечить. Поэтому, потому да. что у вас это переходит все в хроническое. Вы уже не знаете историю происходящего. А Сма... я, Подожди. Я а украинец. Подожди. А на каком языке мы с тобой разговариваем? Я буду с вами разговаривать, добро, я буду с вами разговаривать украинской мовой. Слушай, э, я слушайте, Я намагался, я намагался, подожди. Намагав... Я знаю, есть у вас потешные передожди. украинские наречия. Нет, это не украинская мы наречия. С тобой до этого разговаривали на русском языке. Із білорусом, і з українцем, і з поляком я буду розмовляти на русскому мові, і будуть розуміти. А я з тобою буду розмовляти українською мовою. тому потому, що ви афігеші орки, які вважають, що коли вам роблять якісь поблажки і розмовляють з вами російською мовою, бо ви крім російської іншої не знаєте, то ви вважаєте, що це тому, що у вас якийсь великий язык. Ні. Вам роблять поблажки, тому що ви, неучі, ви, крім російської мови, ви нічого не розумієте. Білорус розмовляє і російською, і, Украї... і, це, і російською, і білоруською, і він розуміє і українську мову, і польську. І тільки ви з усіма розмовляєте на русскому язикі. Все зрозуміло? Ну, я шо, разумел-то, из твоего. Я вообще в принципе ничего не слушал. В принципе, я, если я хотел, uh -huh. я бы это понимал, но я не понимал. А, бачишь? Вот так вот. Uh -huh. Вот. То, что сказать, по-русски мы с тобой а, говорим. А ты мне не кажешь, что я русский. Говорим с тобой по-русски. Не, я с тобой разговариваю украинскую мову. бачиш яка помилка українців помилка украї помилка українців в тому що вони Це все украї українське українська на а наречі. чому ти не розумієш цього не більше, не більше, наречі? не более то українська наречі. а в большом счеті это все україне это, это все русский язык а чому ти тоді мене не Ми розумієш на языке. я тебе питаю чому а ти, ти мене тоді не тоді розумієш тоді Пытался что-то доказать. Я тебе питаю, чому ти мене не розумієш тоді, якщо це одна мова? Мова, мова. Опять ти свою мову дурацкую. М -м, бач... на тебе не От, бачиш, вот, бачиш, який ти? Бачиш, який mm -hmm. ти. І тому українці зараз свідомо, навіть ті, які усе своє життя розмовляли російською, переходять на українську. Тому що ви, я ще раз кажу, ви офігівші орки, які вважають, що якщо хтось розмовляє російською, то це значить уже ваше. А хто вам сказав, що російська мова це ваша власність? А? Скажи мені, будь ласка. Щого ти взяв, що це ваша, ваша власність? В смысле русский язык это я не, не, не совсем понял, потому что я не до конца слушаю. А почему ты меня не слушаешь? Когда ты говоришь, я тебя слушаю. Потому что разговариваешь на речи, я его не обязан воспринимать, потому что мы с тобой оба понимаем русский язык. Нет, мы с тобой не... разговариваем на русском. Не, я, а я, а, я не а, разумею а российскую мову. Рус... мову. Я не разумею российскую мову. Я разговариваю украинской. Oh, Господь с тобой. Человек, мы с тобой только что разговаривали. Не, не, не. украинское. ты меня не не разумеешь, мы то можешь пойти за российским кораблем. Говоришь, на русском языке, на русском языке То то Ты начал вот собой. С я говорю, то это привыдилося. Давай со мной говори по русски. Не, не, не. Потому что ты русский человек. Ты выбрал для ти для спілкувания Украину чи не? Ха. Для разговору я выбрал Украину. Тобто да потому что я выбрал Украину, да. Ну Тоді, значить, ты повинен разуметь. Ти... У вас один у вас один з десяти... Тоді ты, значит, повинен розуміть украинскую мову. А якщо е... Выбрал Украину, то разговариваю украинскую с украинцами. Говоришь по русски, и ты говоришь по русски. Ні, не, не разговариваю я по русски. Ты русский человек, ты русский человек. Р по русски не разговариваю, не умею. Угу. Конечно. А до этого с тобой на каком говорили? То ты меня с кем-то переплутал. Ты меня с кем-то переплутал. <реш> Ой, дурачок. Мы с тобой только что говорили по русски? Ні, не, не помню. Може, мож, може, ти, слухай, може, ти просто ну, то, так добре розумів українську мову, і тобі здалося, що я розмовляв російською? Угу. А? Конечно. Ну, е, Підожди. ти пару, мене... не розумієш, ти розумієш, що я «пішов ти тину. На... У е, мене до тебе запитання. Яке... Е, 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 Яке ти уявляєш своє майбутнє. Ну, ти молодець вообще. Добре. А це розумієш чи ні? Угу. Розумі... Да. Давай. Пішов. канал. І оце вам ще один приклад, що треба вчити і переходити на українську мову. Тому що вони бачите, я ще раз кажу, вони офігієвші, вони кажуть, ну ти ж. А чого я з тобою буду розговорювати? Чого ти, ти розмовляєш на українській? Давай я на російській мові. І треба вимагати, щоб вони е, з повагою ставилися до української мови. Бо, інакше це, знаєте, історія без кінця. Ні, треба це. От... Е, Українці це руські, білоруси це руські, буряти ніфіга не руські, е, руські це руські, якути не руські. Ну, то якесь такі Венігретіка в цьому в голові в нього якийсь там забродило. Я не знаю, чого він там опився, може бояришника якогось. Ну, коротше, щось в нього там броде в голові.